Рыжий. Шо, гулять идем? Блядь, дождь пошел. Морда. Ну шо ты, китайца уже в человека превращаешься, не? Ну шо, мы как всегда в экипировочке полной. Стартуем. Рыжий на нервиках, как обычно. Все, мы выдвинулись, короче. Вот она наша, собственно, отличная дорога. Тут люди, оказывается, уже съезд сделали себе по полю, объезд. А я знать не знал про него, когда хреначил тут по грязище дикой. Ну, а что поделать. Людей тут, я смотрю, немало побуксовало уже. Постоянно грязище дикое. О, глянь, колесо рыжий. Ну-ка, иди сюда. Колесо кто-то оставил. Целая покрышка, не? Пойдем. Потом заберем как-нибудь. Иди отцеплю, иди сюда. Ого, понимаешь, да? Все, не тупой. Наглец. Рыжий. Давай газку по-русски. Рыжий. Гулять. Сразу нюхать что-то. Сразу что-то нюхать надо, да? Пойдем. Если везде все растаяло, то в лесу и около леса еще вот такая вот картина. То есть еще снег, лед. Я смотрю, что больше сюда никто не ездил особо. Пока что. Думаю, может тут попробовать как-нибудь заскочить сюда. С моим передним приводом одним. Конечно, это такое себе занятие. Потом придется идти за трактором. Ну или за какой-нибудь Нивой, УАЗиком. Хотя очень интересно попробовать. Тут снег уже такой не глубокий, маленький. Водичка, конечно, на армуль так. Прям нормально налила. Не налила, а натаяла.
Рыжий что-то ищет там. Что-то ищет. Мышей, наверное, нюхает. Что там, Рекс? Опа! Началось! Бык начал раскопки. Ищи, Рыжий, ищи. Ищи. Все, пошел копать парень. О, а вы говорите. О, посмотрите, как он роет. Просто посмотрите на это чудо. Экскаватор отдыхает. Да, Рек? Не мешай мне. Не отвлекай, да? Глянь, поймал мышь. Рыжий. Мышь поймал. Красавчик мой. Красавчик. Сожрал. Я в шоке. Вообще малорик. Рек. Да ты молодец. Красавец. Поймал мышь, да? Ай, молодец. Вот, сука, блин. А телефон тормозит. Ну что, пошли дальше искать. Что, дальше пойдем? Ух ты, морда. Молодец. Красавчик. Ищи дальше. Все, пойдем. Ищи. Ну, хоть мышей поймал, и то хорошо. Не полезем мы туда. Тут хотя бы снега меньше. Опачки! Нормально я так зашел. Кто-то, видимо, себе заготовил дровишек. Кому-то же не лень было. Кому-то было не лень тягать их сюда. Кто-то по красоте поработал. Рыжий. Что, спускаться будем? Пойдем. О, опять трач. Опять мусорки. Так, будем спускаться вниз в карьер. Попробую показать вам немножечко наших мест. Опачки. Хорошая местина, кстати, для спуска. Так, тут бы еще знать, куда идти. Давненько мы тут не были с тобой, да, Рыжий? А счастлив как, ой-ой-ой. Вот это я путешественник, мамкин. От Бога. Блин, еще хрен, сука, залезешь. Блин, схватиться не за что. Рыжий, иди сюда. Иди сюда, иди ко мне. Иди сюда. Оп, держи. Опа. Давай, держи. Давай, Рыжий. Оп, давай, заднюю включай, заднюю. Малорик, красавчик. Вот так вот. Ты почувствовал себя нужным, да, людям? Писец, откуда, короче, заходил, примерно оттуда же и вышел. Рекс, иди сюда. Вот этот, кстати, товарищ меня подвыручил. Я не мог забраться в гору, ну так как она немножко скользкая была для меня, по крайней мере. А он по ту сторону лапами уперся, я за него заикарился и вытащил меня, парень.
Ну, за что я люблю раннюю весну, это за контраст. Где-то грязи по колено, а где-то еще снега по колено. Такие дела. Рекс, иди сюда. Морда. Морда. Иди сюда, рыжий. Опа. Куда высоко. Базара нема. Как залезать обратно? Это вопрос не из таких, я бы сказал. Иди сюда, иди. Что ты? Что, очкуешь, морда? Я сам очкую. Приставными спускаемся шагами. Хоп, хоп, хоп. Так. Что, распалим костер, наверное, где-нибудь тут, Рекс? Если есть из чего. Так, сюда не надо лезть. Видишь, веточки заготовил на костер, чтобы погреться чуть-чуть. Не заболеть. Вот, короче, такая вот тут красота внизу. Ну, сейчас вот веточки ломаем. Баллончик газовый наготове. Сейчас только чик и все. Да, рыжий, пару слов? Иди сюда. Иди сюда. Ну, иди сюда. Иди. Куда ты не лезь на костер? На костер не надо лезть, морда. Все, иди гуляй, иди гуляй. Так, в общем, ноги подмерзают. Будем двигать в сторону дома. Да, Рек? Потому что нам сопли нам точно не надо. Правильно я говорю? Ты не хрюкай тут. Хрюкаешь. Что, может альпинизмом заняться, Рекс? Слышь опять? Опять слышь, наглый? Все, залезли наверх. Вот так вот это выглядит сверху. Довольно-таки не слабо.
Тяжело довольно-таки забираться сюда, наверх. Ну, а мы двигаемся дальше с Рыжим. Такие дела. Ну, собственно, мы дома. Пару слов. Пару слов скажешь? Иди попей. Не? Не хочешь? О, надо тебе эту шторку сделать сейчас. Понял. Так. Надо уже шторку вырезать нормально. О, ну-ка, Рыжий, иди сюда. Не хочет вылезать. Набегался, что ли? Так. Вот так как-то.
ты? Испугался, рыжий? Не ссы трусы, все ровно. Все, короче, все ему сделали, он счастливый, довольный. Шторочка готова. Вот так вот по красоте все. Здесь тоже залатали все. Так что такие дела. Ну, в общем, такой вот денечек сегодня был интересный. Короче, подписывайтесь на канал. Ну а мы с вами прощаемся.